Друзья, привет! Самые полезные травы от простуды. Обязательно досмотрите видео до самого конца. В конце видео я поделюсь вам главным секретом, как же быстро вылечить простуду всего лишь за один день. Итак, на первом месте, я буду называть, пойду с первого места и дальше. Ромашка является отличным природным антисептиком, которые применяются при воспалительных процессах органов дыхания. Насморк, кашель, ромашка поможет от всего. Обладает отличным жаропонижающим, болеутоляющим эффектом. Это растение наиболее эффективное при острых респираторных вирусных инфекциях. Заваривать ромашку можно следующим образом. 1 ложку залить 1 стаканом кипятка и настаивать полчаса. Выпивать за 3 приема. Можно также делать полоскание ромашки. Полоскать по 3-4 раза в день. Очень эффективна ромашка с медом. Если добавить в чай из ромашки 1 чайную ложечку меда, лучше всего акациевого, то эффект будет просто великолепный. Дальше. Отличным противопростудным средством, травой, является зверобой, который обладает фантастическими антисептическими свойствами, противовоспалительными, антибактериальными, понижающим температуру, убирает головную боль, лихорадку. Что же нужно знать, как вообще применять зверобой? 2 ложки зверобоя заливаем пол-литрами кипятка, настаиваем, и пить можно с медом, добавлять чайную ложечку меда, и важно пропотеть. При бронхите и сухом кашле улучшает отхождение мокроты и помогает избавиться быстро от противного кашля. Также зверобой очень эффективен при ангине. Чабрец. Следующей травой, благодаря наличию эфирных масел с лечебным эффектом, чабрец входит в противовоспалительных и лечащих патологию верхних дыхательных путей. Обладает широким спектром действий. Способен справиться с болями в горле, с приступами изматывающего кашля. Также можно применять в виде компрессов, в виде ингаляций, а также вовнутрь пить как чай. Очень эффективен чабрец с молоком. Также можно сделать эфирное масло чабрец. Оно продается в аптеке. 2 капли этого масла на ложечку меда растворяем в стакане молока теплого и выпиваем. Очень эффективен чабрец при кашле и при насморке. Следующей травой подорожник. Отличное средство от сухого кашля. Если у вас мучительный сухой кашель, у вас не отходит мокрота, то подорожник отлично вам поможет. Шалфей. Особенно эффективно молоко с шалфеем. 1 ложка делается на стакан кипятка, добавить стакан молока, чуть-чуть меда и сливочного масла. Пить перед сном. Это отличное средство от кашля. Душица. Отличной травой, которая укрепляет иммунитет, снижает температуру, является именно душица. Хорошо справляется с бронхитом, с кашлем, с любым видом кашля. Также очень эффективна брусника. Можно отжать брусничный сок через соковыжималку, добавить мед, ложку на стакан сока. Ежедневно принимать 2 раза в день. Также это отличное иммуномодулирующее средство. Брусника от простуды можно также применять в форме морса. И ничем не уступает по эффективности брусничному соку.
Также можно заваривать бруснику как чай. Для этого необходимо взять деревянную толкушку, подавить ягоды и запарить кипятком 1 к 10. Настаивать час, процедить, добавить меда и выпивать стакан в день. Ну, в общем, что еще я хотел сказать? Какие еще травы отлично справляются с простудой? Это, конечно же, обыкновенная крапива. Можно заваривать крапиву, делать ингаляции. Крапива отличается великолепным противомикробным действием, справляется с симптомами простуды, с насморком, отлично убирает заложенность в носу, убирает кашель, снижает температуру. Также отличным средством от простуды травой является алтей. Алтей хорошо помогает при кашле, при насморке, убирает мокроту, застоявшуюся в легких. Вам будет легче дышать. Также настойкой из алтея можно полоскать горло. Чайная ложка на 200 мл теплой воды полощем хотя бы 3 раза в день после еды. Ну, в общем, вот такие перечислил травы. Теперь, как я вам обещал, в конце видео я поделюсь вам главным секретом, как же можно избавиться от простуды за один день. Пейте как можно больше жидкости, потому что, когда мы боремся с простудой, организм теряет очень много воды и наступает обезвоживание. Поэтому нужно выпивать минимум 3 литра воды. Чай, лучше всего чай с малиной. Заварили и пьем. И нужно хорошенько пропотеть. Также хорошим рецептом является капуста. Капустный лист взяли, намазали грудь медом, приложили, укутались, и на следующий день вы будете как огурчик. В общем, вот такие простые, нехитрые способы, как же победить простуду. Я вам рассказал о самых полезных травах, которые справляются с простудой буквально за считанные дни. Убирают симптомы, пробивают нос без капель. Вы избавляетесь от кашля и будете чувствовать себя хорошо. Также эти травы отлично укрепляют иммунитет и улучшают кровообращение. Ну, в общем, кому понравилось видео, обязательно поставьте палец вверх, подпишитесь на мой канал, делитесь видео в соцсетях, отправляйте своим друзьям, знакомым. Все это помогает в развитии канала. Жмите на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. Ну и всем пока.